Давайте мы с вами определяемся на 3 группы. Берите по одному. Берите по одному. Разделяемся на группы. Ребята, здесь у нас есть пословицы о дружбе. Так, первая группа. Старый друг лучше. Пожалуйста. Старый друг лучше. Новый друг. Давайте проверим. Так, правильно. Дерево живут корнями, а человек друзьями. Проверим. Друзьями, правильно. Не имеет 100 рублей, а имеет 100 рублей. Проверим. Правильно. Дружба не гриб, в лесу не найдешь. Еще раз проверим. Не найдешь. Правильно. Человек без друзей, что дерево не. Молодцы. Друга ищи, а найдешь. Правильно. Молодцы. Мы с приятелем друзья. Второй урок. Так, цель нашего урока — анализировать содержание небольших произведений, определяя тему и основную идею, формулировать вопросы по содержанию текста и отвечать на них. Давайте мы с вами будем знакомиться с биографией Сергея Владимировича Михалкова. Сергей Владимирович Михалков, советский русский писатель, поэт, классный родился 28 февраля 1913 году в Москве. Небольшую известность Михалков принесли его произведения, которые написаны для детей. Борис Михалков. Сегодняшний наш урок о дружбе. Правильно. Так, теперь мы с вами будем работать по книжкам. Так ты не шоссенцы, нет? Теперь у нас групповая работа. Пишите упражнения. Так, выпишите выделенные слова и обозначьте в них приставки. Кто выходит? Макал.
значит приставка. Следующий. Кто? Жасмина. Читай. Слово читай. Приставка. Правильно. Ребята, все смотрели сюда. Теперь мы с вами будем составить кластер на тему дружба. Дружба может быть любовь. Еще. Уважение. Доброта. Доверие. Взаимопомощь. Понимание. Верность. И не прощать. Хорошо. Молодцы. Так, ребята, теперь смотри сюда. Теперь для закрепления нашего нового материала по приложению к борту здесь есть вопросы. Так, берите по одному. Кто у нас не отвечал на вопросы? Кто говорит? Какой? Пятый. Так, бери одну. Укажи строчку, в которой перечислены местоимения второго лица. Местоимение второго лица. А, я, мы, Б, ты, вы, это буквально. Хорошо. У нас будет читать кто? Куда? Перечислены. А вот ты будешь перечислить. Следующий вопрос. Нотас. Найди слово с... Найди слово с нулевым окончанием. Ага. Нулевое окончание? Ага. Молодец. Следующий вопрос. Кто? Отвлекай. Сколько звуков в слове объявление? Сколько? Один? Хорошо. Следующее. Укажите имя существительное, которое имеет двойную форму единственного числа. Существительное, которое имеет двойное единственное число. Айдана. Единственное число. Идем.